Три возраста между. Во время своей юности наша между была легким, ни к чему не обязывающим игривым. Появилась, проявилась, потерлась немного между нами и растворилась так же легко, будто не было его. Время зрелости нашего между ознаменовалось. Оно размахивало своими знаменами налево и направо, как команда бойкеров. Да к тому же рокотало, подобно им. Оно показало свое мощное тело, выходящее далеко за пределы разумного, во всяком случае за понимаемые нами пределы разумного. Но и неразумным его не назовешь. Оно выросло слишком огромное и всепоглощающее. Халком разорвало все одежды, которые я дарила ему. Или ты. При этом еще хромала то на одну, то на другую ногу. Войдя в свой третий возраст, оно похудело. Так как нынче не модно иметь такой огромный вес, нужно быть как все, не выделяться, носить весовую униформу. Так что стало легко быть колеблемо ветром и носиться то к одному берегу, то к другому. Потеряла свою эластичность, единство и непрерывность моста. Легкой прочной паутинкой оно еще способно прилипнуть то к тебе, то ко мне, но никак уже не может объединить тебя и меня. Три возраста между.